девятерых. Давай, сейчас посмотрим. Первый, кто возьмет штурман, тот сделает очень много фрагов. Сразу вышибатели. Как минимум. Кидаю гранату. На трактор поднялся. Так, там за камнем сидит стопудово Вася. Да блин! Вася, Легче. что, охренел, что ли? Сзади, с воды! Блин, как вы... Напротив были вы, или нас не было? На минивэне последний. Вода. Вода. Да как я его не забрал, бля? Ушел на... Так, Умничка. короче, на минивэн ушел, да. Где-то там где-то. Идет Перемычка, обратно. минивэн, на мосту. На мосту деревянном, смотрит на респу. Хорошо. Вот кто на двойке был? Как он его пропустил? Он пробежался по сетке, спустился на воду и в спину меня. Я дальнего убил, а этот потом передо мной спрыгнул, и я не успел. Я длину взял. Есть. Оу! Ой-ой-ой. На мосту. И на тракторе. Да я нас спас. Минивэн, трактор. Вот. Все, тот на начало деревянного моста. Чё? Я пока поддаюсь. Я в критический момент начну убивать. Вот когда понадобится реально, моя нужда во мне появится, тогда я и буду убивать. Пока как бы я не нужен. Я вот со стороны наблюдаю. Ход молодежи, да? Ох, ни хрена себе, там все. Втроем, вчетвером. Где? На воде? На респе, на скалах. Рез по скалы, на мосту у нас на каменном. На автобус, так, один зашел. Я не понял. Тащите. Бабушка Сталина вышла. Уже Сервер. оба Чё себе. двое тут. Ну, на Зачем? моем трупе. Не За смогу трактором кидать. один. Не, на моем трупе. На единицу зашли. Все, не вижу. Идет обратно. Окиньте меня в домике на второй этаж. В следующий раз. Не-не, я сейчас пойду всех убью. А, не фаншот по нему дал. Видели? Да. Не фэншуй, говоришь, да? Вот, сейчас, смотрите, вот сейчас я нормально. В домике подсадите Смотри, он лежал Смотрите, там. Подожди, домик. Граната пошла! Есть на User двойке. joined your channel. Ну, с дыркой. Плент, блять. На длину ушел, убежал. На траве. Смотри, я уже на пленту был, ёбана в рот, ну как так? Двойку Ой. зашли. Ясно все. Сзади. Да Сзади, ты да. что, издеваешься, что ли? Ой-ой-ой, слева. Еще дырки. дырка. Справа. Отключилась? Включилась. Да блин, ну. Отец, ёпти. Как мне это клинит, а? Он в дырке показались ноги его, и у меня мышка вырубилась, короче. User joined your channel. Я даже выпустил эту игру. User Залез joined девочка, your что channel. Здорово, Роберт. Привет. Здрасте. На камнях? Ой-ой-ой, Что? я же выстрелил в тебя. Я не в понял, дворе. где он? На дворе есть. Перемычка поднялся. Двое в перемычке на минивэне. Бэт? В перемычку зашли. На единице слышу. Так, во дворе один снайпер на этом. На москвиче. Москвич. Лэн ставит, наверное. И, блин, что ты делал, я?
вместе. По-любому на единицу он остался. Хорош здесь. Ламерки, ламерки. Я играю в годы, Граната! Дайте дым под мост. здесь. Да, блядь, только в прицел Блядь. взял. В каскадах. На мосту один и еще, блядь, на мосту там крысик. Еще зашел минивэн. По сетке идут. Один от дерева крысит на разбитом тракторе, короче, второй на минивэне. Оу! На шинах лютый. Двое машина. Ох ты, шины промазал я как, а? Минивэн один. Мост. Блядь, что за... Я затащу, смотрите. Закиньте меня наверх, Я наверх, сейчас наверх. возьму глок и пойду убивать. С кем играете? ДД. ДД. В окне был один. А, да ладно, в траве. Как ты прошел мимо его? В траве тип. Блядь, я попал, это что за хуйня? Есть звук, есть все, есть. Это мы первый раз могу услышали, за кого поняли, да? Нормально, Мага, ты ворвался. Это был рядом со мной. Блин, ну. Понадеялся. На Урале. Красный тингер. А, я ж выстрелил. На Ленина. Хорош. Их двое еще. А, последний. Не знаю. Короче, на повороте его в доме мусорки. Нету его. Я его не вижу. Он на Урале вижу его. На Урале уже. Ленина. Первый этаж заходит. Нет, Сейчас на мусорке, затащи. на мусоре. Ты, бля, Мусор. попал. На Урале, ну иди помоги, что ты. Слабый Четко, снайпер. звук, блядь, был чпок, блядь, и не умер. Так, блядь. Лобак. Вот Фу-фу-фу-фу, Лох! бомбует. он с Альпины был. Подкиньте наверх на палец. Домик попробую, если то зайдет. Застрелю сразу. Заберу. Меня прострелили. Да уйди! Прикинь, тип стоял в Не траве. хотят сейчас- домик, блядь. Есть тип. Граната! Все готово. Огонь по своему есть? Нормально. Что, 4 снайпера играете или 5? 5. Да блин. Чики-чик. Обоих от бедра. Я там вот тоже буду играть. А? Как постоянно Пойдет. туда стреляешь. Обоих от бедра, прикинь. Хорош, хорош. Рандомщик. Против кого вы там играете? Что теперь, ДД. ДД. чё теперь на медиках сыграем?